Здравствуйте, в эфире «Настоящее время» из студии в Вашингтоне. С вами Игорь Тихоненко. И сегодня главное в программе. Венгрия пытается оградить себя от беженцев. На помощь пограничникам отправлена армия. Борису Немцову в Вашингтоне посмертно присудили премию свободы Международного республиканского института. И в главном винодельческом регионе Грузии вновь протестуют недовольные производители. Но начинаем мы, как обычно, с новостей из Праги. Шахида, пожалуйста. Спасибо, Игорь. События дня в настоящем времени из Праги. Я Шахида Якуб. Здравствуйте. Венгерская армия начала учения по подготовке к охране южных границ страны. Власти Венгрии планируют отправить солдат для помощи пограничникам, чтобы остановить поток мигрантов. Тысячи мигрантов каждый день прорывают полицейский кордон на границе Сербии и Венгрии и пешком продолжают путь вглубь страны. Беженцы рассчитывают добраться до крупных транспортных узлов, чтобы дальше направиться в Германию и Швецию. Венгерские власти, недовольные транзитом через свою территорию, хотят остановить мигрантов при помощи спецподразделений. Тем временем о своей готовности принять беженцев заявили страны Латинской Америки, Бразилии, Чили и Венесуэла. Власти трех стран ждут, что к ним приедет несколько десятков тысяч переселенцев и готовы предоставить им жилье, денежное пособие и право на медицинское обслуживание и образование. Мы примем беженцев с распростертыми объятиями. Я хочу еще раз подчеркнуть намерение нашего государства принять тех, кто был вынужден покинуть свои страны. Тех людей, которые хотят жить в Бразилии и работать на благо нашей страны. Впрочем, мигранты из Сирии, приехавшие в прошлом году в Уругвай, хотят последовать примеру своих соотечественников и направиться в Европу. Говорят, что устроиться на работу непросто, а люди в странах Латинской Америки недружелюбно настроены по отношению к приезжим мусульманам. И продолжая эту тему, из-за катастрофического положения с наплывом мигрантов в Европу США приняли решение об увеличении квот на прием беженцев. Игорь? Американские СМИ уже назвали поток беженцев из стран Ближнего Востока крупнейшим гуманитарным кризисом со времен Второй мировой войны. В то же время все больше политологов и рядовых граждан задаются вопросом о том, почему волна миграции не охватывает такие благополучные страны арабского мира, как Саудовская Аравия, Кувейт, Бахрейн или Объединенные Арабские Эмираты. Руководство международной гуманитарной организации Human Rights Watch даже назвало бездействие указанных государств постыдным. О том, справедливы ли эти заявления, в материале Вадима Оленичева. Стремясь в Европу, вынужденные переселенцы проникают и частично остаются в Турции, балканских странах и далее по пути в государствах еврозоны. Однако поток беженцев в направлении государств Персидского залива неизмеримо меньше или вообще отсутствует. И это несмотря на то, что эти страны тоже являются арабоязычными и расположены в непосредственной близости от зоны конфликта. Менее благополучные Турция, Ливан и Иордания уже приняли около 4 миллионов человек. В то же время Саудовская Аравия, Кувейт, Катар и Эмираты пока никого не приглашали. В оправдание их правительство приводят тот факт, что они более чем щедро жертвуют в фонд ООН средства, которые затем идут на помощь обездоленным. Так, власти Объединенных Арабских Эмиратов утверждают, что их пожертвования за минувшие годы превысили $500 миллиарда. Вдобавок, арабские государства указывают, например, России, Японии, Сингапура и Южной Кореи. Все эти страны тоже могут принять участие в разрешении кризиса, однако до сих пор они не предлагали никакой программы по приему переселенцев. Как выясняется, концепции беженцев как таковой в арабском мире фактически не существует. Все эти страны не ратифицировали договор ООН о беженцах 1951 года и юридически не обязаны принимать вынужденных переселенцев. За последние годы значительное число палестинцев, ливанцев и йеменцев все-таки сумели оказаться в странах Персидского залива после конфликта у себя на родине. Но там к ним никто не относится как к беженцам. Саудовский король Салман Аль-Сауд весной этого года распорядился организовать гуманитарный центр, но не в своей стране, а в Йемене. На этом фоне Соединенные Штаты, расположенные через океан от зоны конфликта, тем не менее выразили стремление принять больше вынужденных переселенцев. Об этом заявил госсекретарь США Джон Керри. Мы готовы способствовать тому, чтобы увеличить количество принимаемых беженцев. Сейчас мы пытаемся более точно определить, какая цифра выглядит реальной в свете того, что происходит с мигрантами в ходе кризиса в Сирии и в Европе. Естественно, большую роль в политике Арабского Востока играет и вопрос национальной безопасности. Правители стран Персидского залива понимают, что если они позволят беженцам пустить корни на своей территории, то из них могут вырасти и сорняки так называемого исламского государства. Выполоть их будет весьма трудно. Похоже, этот вопрос для них более важен, чем для европейцев. Таким образом, на одной чаше весов здоровье и жизнь миллионов обездоленных, на другой – благополучие немногих государств арабского мира, оставшихся стабильными. Ну а пока мир решает, что же делать
делать с потоком мигрантов, примерно 1% беженцев, спасающихся от катаклизмов в Ираке и Сирии, или погибают в пути, или пропадают без вести. Вадим Оленичев, Андрей Дегтярев. Настоящее время. Вашингтон. На закрытой встрече с законодателями госсекретарь США Джон Керри заявил, что в следующем году США увеличат квоту на прием беженцев с 70 до 75 тысяч человек. Причем эта цифра может увеличиться в зависимости от ситуации. Предполагается, что часть беженцев прибудет из Сирии. Борису Немцову в США посмертно присудили награду «Премия свободы» Международного республиканского института. Премию из рук сенатора Джона Маккейна в Вашингтоне получил близкий товарищ Немцова, заместитель председателя партии народной свободы Владимир Карамурза-младший. Репортаж Романа Мамонова. Этот год для премии «Свободы» Международного республиканского института юбилейный. Первый раз ее вручили 20 лет назад, в 1995 году. За эти 2 десятилетия лауреатами в том числе становились Рональд Рейган и оба Джорджа Буша, Дик Чейни и Колин Пауэлл, а также иностранные политические деятели. Например, израильский политик Натан Шаранский, президент Афганистана Хамид Карзай и даже Иоанн Павел II, Папа Римский. В прошлом году коллективную премию дали украинскому Майдану за стремление к демократии. В этом году премию присудили сразу 3 лауреатам из Америки, Африки и России. Первым хрустальную статуэтку в виде земного шара получил спикер Палаты представителей Конгресса США, вечный критик Барака Обамы Джо Бейнер, снова говоривший о провале политики президента и его неспособности противостоять мировым угрозам ИГИЛу, Ирану и путинской России. Но ярче всего тема современных отношений Вашингтона и Москвы отразилась в присуждении премии Международного республиканского института Борису Немцову, убитому у самых стен Кремля весной этого года. Борис Немцов – герой Российской Федерации. Ему не нужны плакаты и памятники, чтобы заслужить это звание. Свобода салютует ему, правосудие признает его героем, правда сохранит память о нем. Путин никогда не мог понять Бориса. Он не мог понять и оценить, как кто-то может не бояться угроз и противостоять коррупции, давлению и страху. Такой человек, как Путин, всю жизнь стоящий на темной стороне истории, морали и великодушия, не может терпеть правоту других. Получить награду за погибшего соратника в Вашингтон приехал другой российский оппозиционер Владимир Карамурза-младший. Его оппозиционную борьбу Джон Маккейн подчеркнул особо, отметив, что молодой политик едва не повторил судьбу Немцова, пережив отравление, кому и долгий курс реабилитации. А сам Карамурза заявил, что Немцов показал другим: нельзя бояться, надо бороться за свою страну. Как политик, Борис Немцов всегда был белой вороной. Он говорил то, во что верил, и делал то, что обещал. Никогда не предавал своих принципов и друзей. Он всегда делал то, что считал правильным. Так было, когда он принес 1 миллион подписей против войны в Чечне Борису Ельцину, и когда он возглавлял протесты против войны Владимира Путина на Украине. Он был самым громким голосом против коррупции, преступлений и агрессии путинского режима. И всем друзьям, которые опасались за его безопасность, советовали ему уехать, Борис отвечал: «Это моя страна, я должен за нее бороться». Еще одним лауреатом премии Международного республиканского института стал африканский правозащитник и меценат Мо Ибрагим. Роман Мамонов, Анатолий Кашенко. Настоящее время. Вашингтон. США и НАТО выразили обеспокоенность по поводу сообщений об усилении российского военного присутствия в Сирии. Высокопоставленный представитель Пентагона сообщил «Голосу Америки», что Россия доставляет в Сирию по воздуху военные грузы, назвав эти действия непродуктивными. Пресс-секретарь Госдепартамента Джон Кирби заявил журналистам, что глава ведомства Джон Керри обсуждал этот вопрос с министром иностранных дел России Сергеем Лавровым по телефону в среду. Между тем, в четверг Лавров признал, что в самолетах, которые Россия направляет в Сирию, кроме гуманитарной помощи, находится и продукция военного назначения. И Ватикан назвал условия встречи Папы Римского Франциска с Владимиром Путиным. Она состоится лишь в том случае, если российский президент вновь не опоздает. Согласно протоколу, глава католической церкви обычно встречается на Генассамблее ООН с лидером страны, которая председательствует в Совете безопасности организации. Сейчас это Россия. Как известно, на прошлую аудиенцию к понтифику Путин опоздал на 70 минут. Между тем, в Москве открылась выставка Андрея Макаревича. Подробности у наших пражских коллег. Шахида.
Спасибо, Игорь. Известный музыкант напомнил общественности, что он еще и художник, хотя в последнее время его имя чаще произносится в числе самых смелых критиков политики Кремля. Наш корреспондент Беата Бубенец поинтересовался, не боится ли Андрей Макаревич того, что его выставку разгромят радикальные оппоненты. Какой-то год. Это за 6 лет последних, тут трудно сказать. 3 комнаты. Так называется выставка работ Андрея Макаревича. В первых 2 комнатах представлены графические картины, иллюстрации к рассказам, книгам и музыкальным альбомам певца. В 3-й комнате можно познакомиться с живописью кисти Макаревича. Содержание работ аполитичное, поэтому ставших в последнее время модными погромов выставок певец не боится. Сейчас количество сумасшедших опасно возросло. И вообще мир проходит не самую лучшую фазу своего развития. Это не только России касается. Пройдет и это. Из-за того, что Андрей Макаревич не раз выступал с критикой современного политического курса России, сторонники действующей власти причислили его к представителям так называемой «пятой колонны». Однако сам музыкант ни в коем случае не хочет ассоциировать себя с политикой. Все немножко свихнулись на политике. Сейчас кто не пукнет, все политическая акция, понимаете? Я просто оставляю за собой право гражданина, если меня что-то не устраивает в жизни или в политике нашей страны, об этом сказать. Поклонники Андрея Макаревича солидарны с певцом в этом. По словам посетителей выставки, творчество их интересует больше политики. То, что происходит в политике, это отдельная игра. Я сюда не митинговать пришел. Вы хотите вот это правильно? Приобрести работы, выполненные в графике, можно за 2 или 3 тысячи рублей. Живопись дороже, цена начинается от $1000. За 2 дня работы в выставке больше половины картин уже купили. В основном все, кто покупал работу, мы просим оставить до конца выставки. Все входят в положение, потому что иначе не будет выставки. Все представленные картины существуют в единственном экземпляре. Для широкой публики они будут доступны до 18 сентября. Беата Бубенец, Москва, для настоящего времени. В ряде регионов Восточной Грузии прошли протесты крестьян, недовольных низкой закупочной ценой на виноград. Власти страны заявляют, что государство не вмешивается в дела частного бизнеса и не участвует в ценообразовании. И все это происходит на фоне снижения объема экспорта грузинского вина. Подробности в репортаже Зураба Двали. Сбор винограда в Грузии только начинается, а страсти уже кипят нешуточные. Жители кахетинского села Карденахи перекрыли дорогу с требованием назначить приемлемую цену на виноград. Как утверждают местные крестьяне, винные компании стремятся не только ограничить объемы закупок, но и заплатить меньше 1 лари за килограмм, что не окупит даже понесенных ими затрат. В Тель-Авиве в пункте приема винограда сидят представители 5 самых крупных винных заводов и договариваются между собой о нужной им цене за виноград. А нас, крестьян, никто не спрашивает, сколько нам он обошелся и устраивает ли нас эта цена. По информации большинства директоров винзаводов, цена на виноград в этом году будет 70-80 тетри за килограмм, включая государственные субсидии. И это максимум, что могут заплатить крестьянам. Приемлемой для всех цены не обещает и специальный штаб по организации закупки винограда, который координирует работу пунктов приема. Мы предлагаем компаниям и крестьянам встретиться и договориться между собой по ценам. Государство готово выкупить весь виноград, но цена будет чуть выше себестоимости. Поэтому я думаю, лучше крестьянам дело иметь все же с частным сектором. Компаний, готовых купить виноград, пока 50. Между тем, в прошлом году их было в 2 раза больше, а закупочные цены доходили почти до 1,5 лари за килограмм винограда сорта Ркацители. Однако сегодня такие высокие цены уже исключены, и это связано в немалой степени с резким падением уровня экспорта грузинских вин, в первую очередь в Россию. Он сократился на 58%. Из-за инфляции в основном возникли проблемы экспорта в Россию. У многих бизнесменов такие проблемы. То, что грузинские вина пользуются большим спросом у жителей, в первую очередь постсоветских стран, в этом нет ничего удивительного. Саперави, Хванчкара, Кинзмараули и сегодня, со слов виноделов, самые востребованные у туристов, которые специально приезжают в Кахетию отведать давно полюбившиеся им марки вин. Как известно, спрос рождает предложение. Сколько винограда удастся грузинским винным компаниям закупить у крестьян, зависит от объемов экспорта. Самый крупный рынок сбыта российский оказался и самым непредсказуемым. Впрочем, грузинские власти уверяют, они постараются максимально компенсировать расходы крестьян.
Но насколько удовлетворит эта компенсация кахетинских крестьян, предугадать несложно. Зураб Двали, Гога Чкони и Давид Симонишвили специально для программы «Настоящее время». Звери-переселенцы. Харьков стал эвакуационной обителью для животных из зоны боевых действий на востоке Украины. Собаки, птицы и даже дельфины. Домашних питомцев приводят хозяева, а лесных зверей подбирают волонтеры. По словам специалистов, звери сами покидают неспокойные леса и стараются перебраться поближе к мирной территории. Кому удалось спастись и как себя чувствуют на новом месте животные-переселенцы, узнавала наш корреспондент Ольга Калиниченко. Гудан родом из Донецка. Хозяева привезли его в Харьков год назад. Поселили в приюте для животных. В съемную квартиру брать не разрешают владельцы жилья. Но отказаться от любимого питомца семья не может. Приезжает к нему каждый день, выгуливает. Мы приходим, он так радуется. И там рассказывает что-то по-своему, и прыгает, облизывает. Ну, все равно видно, что скучает, конечно. Радуется, что мы приходим. Помимо Гудана, в приюте для животных содержатся еще 2 собаки. Одну из них привезли месяц назад. С того момента хозяева песика на связь не выходили. Их телефон постоянно отключен. Но выселять не имеем права, поэтому живы. Надеемся, что все-таки вернется за ним. А вот самого мелкого жителя зоогостиницы заберут точно. Его хозяйка оставила в приюте, пока не обустроится на новом месте. Привыкать к новому месту придется и енотовидной собаке. Лесного зверька привезли в городской зоопарк посетители. Его подобрали около трассы. Чувствует он себя хорошо, правда, к клетке не привык. Таким образом, в Харьков попали собаки, лошади, пони, лебеди и даже дельфины с морскими котиками, которых эвакуировали из Донецкого дельфинария. Своеобразной знаменитостью среди зверей-переселенцев стал аист. Работники экопарка даже дали ему имя. Правда, но больше для журналистов на кличку птица не откликается. У аиста оторвана лапа. Как он ее потерял, неизвестно. Его подобрали в Луганской области и привезли в Харьковский экопарк. Здесь ему оказали необходимую ветеринарную помощь. Он у нас сидел месяц на антибиотиках. Мы ему капали капельницы, но полностью ветеринарные все лечения мы проводили вот целый месяц. Буквально у нас он как 2 дня, мы его сейчас сняли с лечения. Только делаем, сейчас он у нас комплекс витаминов получает. За это время аист набрал вес. Постепенно даже начал наступать на больную лапу. Ветеринары говорят, что если так хорошо пойдет и дальше, птице сделают специальный протез, и он сможет полноценно жить дальше. Ольга Калиниченко, Илья Никонов. «Настоящее время. Харьков». Ну и далее украинскую тему продолжат наши американские коллеги. Корпус мира вернулся в Украину и надеется когда-нибудь вернуться в Крым и Донбасс. Об этом в интервью «Голос Америки» рассказал директор Корпуса мира США Дэнни Робертсон. Материал Оксаны Регостовой из Киева. Корпус мира, эвакуированный в феврале 2014 года, возобновляет свою работу в Украине. Решение приостановить деятельность миссии принимали в разгар Майдана. Опасались за безопасность волонтеров, рядовых американских граждан без дипломатического статуса, которые жили и работали в маленьких городках по всей Украине. Мы имели четкое намерение вернуться. Вопрос больше состоял в том, куда именно мы сможем отправить наших волонтеров и как скоро ситуация стабилизируется настолько, чтобы волонтеры могли служить, не подвергая себя опасности. Решение возвращаться было принято в апреле, а в мае этого года Киев уже встречал первых ласточек. Многие волонтеры, эвакуированные в 2014 году, так сильно хотели вернуться, что поставили свою жизнь в Америке на паузу. Не искали постоянной работы, жили в ожидании. Некоторые признавались мне, что каждый день проверяли свой почтовый ящик, не пришел ли имейл, что миссия открывается и можно ехать. Как только было принято решение о восстановлении Корпуса мира в Украине, они начали возвращаться обратно к своим общинам. Корпус мира возобновляет свою работу только в центре и на западе Украины, от Полтавы до Закарпатья. В оккупированном Крыму и охваченном войной Донбассе миссия пока невыполнима. Мы знаем, что в Крыму есть организации, которые и сейчас с радостью приняли бы волонтеров Корпуса мира. Но сегодня об этом трудно говорить. Нам, конечно, жаль, что люди в нас нуждаются, а мы не можем эту потребность удовлетворить. Но мы сохраняем ту же надежду, что и многие украинцы. Наступит время, когда мы сможем вернуться в Крым.
Сейчас они прибывают малыми группами. Из эвакуированных в прошлом году более 200 добровольцев уже вернулись 30. Новую большую группу, 59 волонтеров, ожидают в октябре. Еще одна группа новобранцев приедет в начале следующего года. В корпусе мира уверены, украинская программа быстро восстановит свой статус крупнейшей в мире. Сейчас много волонтеров Корпуса мира просятся в Украину. Хотят поехать служить не куда-нибудь, а именно в Украину. Борьба с террористической группировкой «Исламское государство» оказалась в тактическом тупике. Об этом заявил глава Объединенного комитета начальников штабов США генерал Мартин Демпси на пресс-конференции в Берлине. По его словам, проблемы, стоящие перед обеими сторонами, не позволяют ни террористам, ни воюющей против них коалиции добиться заметных успехов. Однако войска коалиции перекрыли каналы снабжения экстремистов, нанесли ощутимые удары по руководству ИГИЛ и продолжают наступать на боевиков по нескольким направлениям. Ядерное соглашение с Ираном продолжает оставаться одной из главных тем в американской политике. Теперь к ней подключились и кандидаты в президенты США. Разделение во мнениях по поводу сделки среди претендентов на овальный кабинет аналогично разделению в Конгрессе по партийной линии. И поскольку кандидатов-республиканцев больше, чем демократов, их голоса звучат слышнее. Некоторые из них выступили на специально собранном митинге на Капитолийском холме, рассказывает Наташа Мозговая. Любой верховный главнокомандующий, достойный этого звания, должен быть способен встать здесь 20 января 2017 года и разорвать в клочья это катастрофическое соглашение. Публика, собравшаяся в среду на Капитолийском холме на демонстрацию протеста против ядерного соглашения с Ираном, с восторгом отреагировала на слова консервативного сенатора Теда Круза. Выступивший следующим на митинге еще один кандидат-республиканец Дональд Трамп заявил, что Соединенными Штатами управляют, цитата, «очень-очень глупые люди», и что соглашение с Ираном – это самая некомпетентная сделка, которую ему приходилось видеть за свою жизнь. Он также пообещал освободить из иранских тюрем 4 американских заключенных. Я скажу вам так, если меня изберут президентом, я вам гарантирую, что эти 4 заключенных окажутся дома еще до того, как я приму присягу. Я вам это гарантирую. Детали внешней политики при этом не имеют значения. Репортер издания BuzzFeed Рози Грей пишет в Твиттере за несколько минут до того, как кандидат поднялся на сцену. «Я задала Трампу вопрос, может ли он объяснить разницу между Хамас и Хизбаллой. Он оттолкнул мой телефон и посмотрел на меня с отвращением». Между тем, Хиллари Клинтон заявила, что поддерживает соглашение с Ираном, но предупредила, что готова действовать жестко, если Тегеран попытается обмануть международное сообщество и нарушить условия договора. Она подчеркнула, что не допустит, чтобы Иран получил ядерное оружие, что она, цитата, «не остановится перед применением военной силы, если это потребуется». Хиллари Клинтон считает, что правительство США должно делать больше в ответ на российскую аннексию Крыма и усилия Москвы по дестабилизации Украины. В то же время Клинтон, бывший госсекретарь и одна из основоположников политики перезагрузки отношений с Россией, от которой уже США, кстати, отказались, не предложила какого-либо конкретного решения по противодействию Владимиру Путину, который, по ее словам, ведет себя как царь. И, коллеги, в Праге эфир вновь ваш, Шахида. Российский журналист, телеведущий и бывший глава избирательного штаба Михаила Прохорова Антон Красовский в интервью «Радио Свободы» рассказал о современном телевидении, о проблемах российских гомосексуалов, о своей работе с Ксенией Собчак и о том, что должно объединить оппозицию в ближайшем будущем. Мне кажется, что сейчас в стране все так плохо, с надеждой. А будет еще хуже с этой самой надеждой, что люди будут готовы. А надежда человеку так нужна, что они готовы будут поверить. Сейчас запрос один на надежду. Вот он такой сейчас. И этот запрос, он будет расти. Чем хуже будет становиться в стране, а лучше не будет точно. И чем дольше будет сидеть Путин, тем больше будет запрос на надежду. Надо будет найти какие-то универсальные объединяющие величины. Семья, образование, здоровье. Полное интервью с Антоном Красовским смотрите на сайте нашей передачи currenttime.tv.
«Мой дом, моя крепость». Белорусские власти опровергают это изречение. Например, вчера врачу из Гомеля, хранившему у себя дома 178 бутылок алкоголя, пришлось заплатить огромный штраф. Серьезное административное наказание предусмотрено также за сушку белья в собственной квартире или за содержание 3 кошек или собак. Подробнее в материале нашего корреспондента Александра Силича. Цветочки посмотрим. Активистка общественного объединения «Европейская Беларусь», известная в стране журналистка и правозащитница Юлия Степанова, недавно родила ребенка. Забот в доме прибавилось, в том числе, естественно, стирки. В скромной однокомнатной квартире Юлии для сушки белья есть только 2 места – батареи в ванной и единственная комната, в которой Юлия живет вместе с мужем и 6-месячной дочерью. Если в гости неожиданно заявится милиция, а в Беларуси подобные визиты, особенно к политически активным гражданам, привычное дело, то только за сушку белья ей светит внушительный штраф. Это абсолютный маразм вообще по поводу белья. Ну, просто это вопиюще на самом деле, мне кажется. А где, вы, простите, сушить белье тогда? На улицу выходить, может быть, на проспект, на проезжую часть тогда ставить сушки для белья? Или как вообще поступать? Кстати, штрафы за содержание более 2 кошек или собак, согласно правил пользования жилыми помещениями, за сушку постельного белья в квартире и вспомогательных помещениях, подвалах, сараях, кладовках и чердаках, за хранение более 10 литров безакцизного алкоголя без документов, подтверждающих легальность его приобретения, а также за парковку велосипеда или коляски на лестничной площадке или в общем коридоре составляют до 9 миллионов белорусских рублей, а это почти $500 США. Огромная сумма для большинства белорусов. А отмены абсурдных норм, как полагают местные правозащитники, ждать пока не приходится. Сегодня в Беларуси нет реформаторов в парламенте, да и в государстве. Нету гражданского общества хорошо развитого, которое могло бы как-то влиять на эту систему. Ну и вносить такие более рациональные вещи, демократические. Вот. Поэтому и происходит, что это... Власть не хочет лишний раз напрягаться. А вот самим гражданам напрячься юристы как раз-таки рекомендуют. Подать жалобу в суд, добиться судебного разбирательства по факту штрафа. Глядишь, в каком-то конкретном случае победу в постельном вопросе можно одержать и над государством. До тех пор, пока милиция будет заниматься сборами штрафов за сушку белья в квартирах, надежда, что у нее останется достаточно времени для борьбы с коррупцией и преступностью, остается все меньше. Александр Силич, «Настоящее время», Беларусь. Наш корреспондент попыталась выяснить, как органы местной власти будут выяснять, кто сушит дома белье, а кто нет. Однако, обзвонив 14 ЖЭКов Минска, ей удалось получить только один ответ. Каким образом предполагает контролировать людей, которые дома делают в частных квартирах все, что хотят? Как можно проконтролировать, извините? Время передавать слово Вашингтону. Игорь, эфир ваш. Спасибо, Шахида. Корпорация Apple в полном соответствии с традицией осенних презентаций представила новые IT-продукты. Как и предсказывали аналитики, ставка сделана на новый увеличенный iPad, приставку для телевизора Apple TV и обновленные айфоны. Главной новинкой в линейке iPad стало появление новой модели большого размера. iPad Pro, как понятно из названия, рассчитан на профессиональное применение. Он имеет экран с диагональю 12,9 дюйма, сразу 4 динамика, новый ультрапроизводительный процессор A9X. Кроме того, за $99 можно докупить специальный стилус для рисования и управления приложениями, а за $149 Apple предлагает беспроводную клавиатуру. Компания обещает, что планшет будет способен работать 10 часов на одной зарядке. Еще одной долгожданной новинкой стала полностью обновленная приставка Apple TV. Компания не обновляла линейку моделей несколько лет, проигрывая конкурентам, компаниям Amazon, Google, Roku и другим. Но теперь Apple полностью переосмыслила устройство. Для новых Apple TV появится свой магазин приложений, в том числе игры, в которые смогут играть несколько пользователей, программы для покупки товаров, не сходя с дивана. Появилась поддержка голосовой технологии Siri, полностью изменился и пульт. На нем появился тачпад, как на ноутбуках, а за счет встроенных гироскопа и акселерометра его можно использовать как джойстик для игр. Ну и, наконец, о новых iPhone. Как несложно догадаться, называются они 6s и 6s Plus. Во-первых, появился новый цвет корпуса – розовый. Во-вторых, в смартфонах появилась система 3D Touch. Встроенные датчики различают силу нажатия. 3D Touch позволяет выбирать необходимую функцию или действие вместо долгого блуждания по меню. Новый iPhone получил новый процессор A9, который на 70% быстрее, чем предшественник A8.
Apple наконец обновила камеры своих смартфонов. Задняя камера имеет разрешение 12 мегапикселей и способна снимать видео в формате 4К. Передняя камера теперь 5-мегапиксельная и даже имеет вспышку. Ну что ж, на этом мы прощаемся с вами и благодарим наших коллег в Праге. Шахида. Мы благодарим коллег в Вашингтоне, всех наших зрителей. Смотрите «Настоящее время» в эфире своих национальных телеканалов. Я Шахида Якуб. Всего доброго. До свидания.